Дивіться, обери три варіанти. Три варіанти подій, потім подумай про наслідки кожної події, обери найбільш реалістичний сценарій. І потім прийми рішення. Іде учасник гуляє. Итак, все согласны с данным алгоритмом? А вот скажите, пожалуйста, девушка, вы согласны с этим алгоритмом, который вот здесь представлен? Принятие решения. Может, наоборот, были информации, значит, проблемы. Нет, нет, зачем? Если информация есть, то... Просто информация. Итак, вы согласны?